Привет! А сегодня я хочу поделиться рецептом сиропа от кашля из черной редьки, из сока черной редьки. Так, у меня, значит, я так что-то хорошо мыла, что она у меня, видите, какая стала. Для любителей народных рецептов, безопасного лечения, особенно для деток, а также пожилые люди. Ну и вообще я считаю, что все. Вот у меня, например, остаточный такой, как сиплость, как подкашливание. И вообще какой-то грипп был странный. Кашель. Значит, хорошо помыли редьку черную. Для этого рецепта подходит редька только черная. Не желтая репа, не белая, не зеленая. Вот. Пахнет редиской. Нашла вот такой ножик. Сейчас сделаю небольшую. Некоторые показывают, вырезают практически всю репу. Кстати, она совершенно не горькая. Но это можно сделать и ножом, просто у меня ножи все такие вот. Я боюсь повредить. Я боюсь повредить стенки и донышко, потому что если их поврежу, у меня мед с соком будет вытекать. Так вот, чтобы она у меня вот так вот не каталась в разные стороны, я вот так вот приспособила. Можно какую-то взять пиалочку. Заодно, кстати, если у вас дырочки здесь какие-нибудь есть, тут какие-то у меня дырочки есть, на всякий случай, если что, сок будет туда стекать. Значит, берем чайную ложечку меда и вот так вот. Даже вот это много, наверное, скорее пол чайной. Так вот. Так, прикрыли и оставили. Через несколько часов здесь образуется сок, который можно также чайную ложечку взять и выпить. Можно слить куда-то в рюмочку. Ну, в общем, после еды его выпивать. Сиропчик — это самое лучшее дело. Сейчас я вам... Кстати, вот это у меня мандаринки растут. Саженцы. Я из косточек. Прошли косточки. Потом сделаю обзор, как мандарин вырастет из косточки. Так.
Я так думаю, что где-то уже часа через 3-4 здесь уже будет сок. Когда у меня здесь сок уже образуется, и стенки будут такие сильно заветренные, ну даже не заветренные, они просто иссохнут от того, что они отдали уже много сока. Я стенки очищу еще раз ножом, еще побольше. И еще мед положу. Так будет постоянно формироваться. А когда будут совсем стеночки, вот, то тоже можно также смазать стенки и сделать дырочку насквозь, маленькую, небольшую, будет вот туда скапливаться. Только время от времени подмазывать стенки медом. Меда старайтесь много не класть. Это вот у меня даже много. Почему? Потому что ценим в этом сиропчике именно сок черной редьки. А меда как раз таки сильно много не нужно. Мякоть эту можно натереть но она, кстати, ядреная. Я вот сейчас почувствовала, что она... я с медом сейчас ем, что она ядренее, чем редиска. Или похоже, знаете, на редиску, которую плохо поливали, она горькая. И почитайте слайд, чем полезна черная редька. А вот слайд. Противопоказания для применения черной редьки или с осторожностью, небольшими дозами смотреть на реакцию. Мякоть кладу в ложечку с медом. Кстати, есть еще такой вариант. Есть, например, оболочка кожи сильно повреждена или редьку уж такая немножко подъедает, завядшая. Просто очистить кожуру, нарезать кубиками, поместить в небольшую баночку и туда положить ложку меда. Да, будет образовываться сок. То есть это как вариант. Вот видите, смотрите уже влажность. Видите? Кстати, также редьку применяют для очищения организма. Добавляю ее в салатики. Но это опять же нужно смотреть с осторожностью, у кого обострение желудочно-кишечных заболеваний и есть сбои или учащенное сердцебиение. Тоже с осторожностью. То есть ко всему нужно подходить с умом. Это как кофе, понимаете? Он вкусный и полезный. Но если его пьет человек-сердечник с гипертонией, то ему шарахнет еще больше. Понимаете, давление? То есть на все нужно смотреть. То есть кофе можно чуть-чуть, но чуть-чуть не крепкий. Так и здесь. Пол-ложечки. Вот видите, у меня голоса вообще нет. Сейчас я буду лечиться, посмотрим. Оставлю на где-то. Видите, уже сок образовывается. Вкуснятинка.
Так. Так, сейчас зубочисточки обломаю острие. Вот так вот, чтобы удобно было брать. Все и ставим, чтобы по горизонтали ровненько было. Вот так вот. Все. Так, значит, прошло где-то, наверное, часа 3 или 4. И вот обратите внимание, сколько жидкости уже образовалось. И сейчас я эту жидкость залью в вот такой бокал. Так. Эликсир. Ну, как бы из ложечки маленький пьют. Взрослый пьют. Ням-ням-ням-ням-ням. Очень классный сиропчик получается. Всем пока-пока.